Всем привет! Был на подводной охоте, стрельнул трофейного по нашим меркам, по местным, жереха, килограмма на 3, плюс-минус. Не взвешивал его, весов нет. Плавал в секретном месте, которое я светить не буду. Вот. И камеру на эту подводную охоту я не вешал на ружье, поэтому не снимал моменты выстрела. Пострелял немножко подлещиков, и вот под конец охоты вышел на меня такой красавец. Видео коротенькое получилось. Следующее видео сделаю подлинней. Всем пока.